Пожалуйста, обращайте внимание на свет. Ну, не нужно мучить сотрудников и делать просто линейный свет белый, либо какие-то плашки квадратные, потому что сотрудникам очень тяжело работать с одним светом. Поэтому во всем нашем офисе мы предусмотрели двухуровневое освещение, то есть основное линейное и трековое, которое добавит какой-то, возможно, глубины, если не хватает. Но, что самое интересное, мы предусмотрели не просто линейное освещение, которое мы можем регулировать по контрастности, для того, чтобы каждый мог решать, при каком свете ему удобнее работать.